Карта дня на завтра. Что нас ждет? На самом деле ожидает определенный сюрприз. Смотрите, завтра семерка мечей. Завтра теневая сторона будет особенно сильна. Не пытайтесь завтра прислушиваться к каким-то негативным мыслям, потому что они действительно пойдут в реализацию. Какая теневая сторона будет обострена? Завтра вы захотите сделать выбор в стабильности, в материальное. И будете мыслить категориями, что я буду идти туда, где мне выгоднее. Вот завтра этого ни в коем случае делать нельзя. Нужно идти туда, куда движется ваше сердце. Нужно слушать себя. И ни в коем случае не продавать себя за деньги, но я имею в виду работу, или я имею в виду какую-то определенную дружбу, которая существует. Только духовные ценности. И теневая часть перестанет оказывать на вас влияние. Вы также можете получить ответ на свой вопрос. Все контакты в шапке профиля, промокод во благо.